Всем привет! Расскажу сегодня один из методов устранения заднего стука в задних суппортах Opel Vectra C. Пока передний не ляпает, и это очень хорошо. Долго с ней боролся. Сказали поменять направляющие. Хорошо, что я их не поменял. Сказали менять суппорт. Тоже хотел уже покупать, нашел. Но решил разобрать и посмотреть, в чем может быть вся проблема. Проблема заключалась в том, что одна колодка идет с пружиной, вторая без. И тут колодка без пружины. Вот она. Начинает ляпать. Я добавлю сейчас вот пружинку и вам все покажу. Ну вот я просверлил. Болгарочкой подрезал. Сейчас вот эту часть туда он вставлю. Ну вот я сделал. Засверлил. Так вот оно получилось. Я думаю, будет хорошо. Потому что сделал с правой стороны. Проблема полностью вся исчезла. Стало даже и приятно ездить с открытыми окнами. Так что, друзья, пробуйте делать. Может, кому-то проблема поможет. Может, кому-то на стоп понадобится. Такой метод устранения. Так что берите себе на заметочку. Рад был помочь. Что, если у вас что-то случается, можете сбрасывать. Может, у меня была такая самая неисправность. С радостью отпишусь. Всего хорошего. До свидания.